кто стучит за стенкой? А кто стучит за стенкой? А кто стучит за стенкой? Этой ночью произошло то, чего я боялся больше всего. Моя дочь задала мне вопрос, который поставил меня в тупик и заставил вздрогнуть. «Папа, а кто стучит за стенкой?» И я знал, кто это стучит. Оно добралось до меня. Черт, слизь, черная слизь, которая оставалась у меня на робе. Я же ее постирал вот совсем недавно. Но, видимо, этого времени хватило этой паскуде, чтобы найти меня. Ком подкатил к горлу. Стуки действительно раздавались со стороны коридора, ванной и туалета. Плохие и неспокойные мысли не покидали мою голову. Первая цель была обезопасить дочурку. И еще одно. Времени у меня примерно неделя. Именно за столько оно почти проело себе путь в квартиру, в которой мы с товарищем чистили вентканал. Неделя. С этими мыслями я лежал в кровати и слушал эти постукивания и царапания. Слышно было отчетливо, и каждый стук заставлял меня вздрагивать. Прислушавшись, я примерно понял, откуда именно они доносятся. Из ванной. Дверь в нее была открыта, именно поэтому я слышал их так отчетливо. Но как оно добралось до меня? В другом конце города живу же. Страшно. Завтра отправлю Настю к бабушке. Еще надо у соседа дробовик купить. У него вроде сайга была, отличный вариант. Я буду защищать свой дом, будь то хоть воры, хоть бандиты, хоть нечисть, как в моем случае. Эти мысли придали мне уверенности, и я решился встать с кровати и пойти все-таки посмотреть, что там в ванной. Выйдя в коридор, я сразу же включил свет. Дверь в ванную комнату была открыта, и звуки сразу же прекратились. Квартира погрузилась в тишину. Я слышал, наверное, даже биение собственного сердца. Включив свет в ванной, я зашел внутрь. Было пусто. А где оно хоть стучало? Ага, вентиляция. Оно там. Как и в прошлый раз. В голову вернулись мысли о прошлом инциденте, о гибели парня, с которым мы работали. Страх вновь начал подбираться ко мне. Особенно в тот момент, когда я понимал, что эта сволочь сидит где-то тут рядом и ждет, пока я выключу свет и пойду спать. Ага, заснешь тут. Я взял из куртки сигареты и пошел на кухню. Закурил. Немного расслабился. Уже было подумал, что все это мне приснилось, как услышал громкий стук в ванной. Аж сигарета выпала изо рта. Глаза слипались, а мозг засыпать отказывался. Только я опять включил свет в прихожей, как стуки опять прекратились. Не спать всю ночь не вариант. Завтра трудный день, и мне нужны силы. Короче, все щели в ванную я позатыкал полотенцами и грязными вещами со стирки и плотно закрыл дверь, в надежде, что это хоть как-то приглушит стуки. И вы знаете, это немного помогло. Минут через 10 опять началось. Ну, уже не так громко. Я уложил малую спать. Лег рядом, и с горем пополам мне удалось закрыть глаза до утра. Проснулся на удивление рано. Лег-то часа в 3 ночи. Настя еще спала. Стуков не было. В полусонном состоянии я побрел в сторону ванны. Надо было почистить зубы, умыться и проснуться полностью. Зайдя внутрь, да, я проснулся полностью, но не из-за холодной воды, а из-за кое-чего другого. С крана капало что-то черное, как нефть. Я выбежал из ванной, разбудил дочь, сказал ей собирать вещи. Она нехотя встала и начала одеваться. «А куда, пап? Что случилось?» Потом объясню, собирайся, поедешь к бабушке. Я позвонил маме и предупредил ее. Вызвал знакомого таксиста Юрку. Велел ему довести дочку в целости и сохранности. Заплатил деньги наперед. Поцеловал Настю в лоб и посадил в машину. А ты? А я приеду скоро, родная. Бабушке привет. Когда скоро, пап? Да вот, день-два и приеду, не волнуйся. У меня тут еще дела есть. Девочка грустно опустила глаза в пол. Я закрыл дверь, и машина тронулась.
Дела. Знала бы, что за дела. Так, сайгус забрать надо и пару капканов где-то взять. Сосед через этаж выше охотником был раньше. Сейчас что-то со здоровьем. Завязал он с этим делом. Вот у него и есть все то, что мне нужно. Вы знаете, я еле уговорил продать ее мне. Одна из причин изначального его негативного ответа – это мой внешний вид. Я был похож на какого-то начинающего бомжа. Невыспанные глаза, щетина, домашняя грязная одежда. Ну, короче, это не важно. Купил я сайгу, патронов, и как раз у него было 2 капкана охотничьих. Не знаю, на какое животное. Такой арсенал передал мне уверенности и чувство того, что теперь мне ничего не угрожает. Да уж, оружие – это страшная сила, а тем более 12-калиберный полуавтоматический дробовик. Целый день ничего странного не происходило. С крана уже не текла черная жижа, и я смог нормально принять душ, побриться и привести себя в порядок. Если честно, я даже стал потихоньку забывать про это все и жить обычной жизнью. Ближе к вечеру мне позвонила мама и сказала, что Настя доехала и они уже пьют чай с пирожками. Ну слава богу, все хорошо, подумал я. Примерно в 8 часов вечера опять началось. Стуки. Стучало уже намного настойчивее. Прямо барабанило, как раз из вентиляционной шахты. И я почувствовал запах. Запах тухлятины, что ли. Не сильный такой, как будто пропало что-то в холодильнике. Я схватился за ружье и ждал. Не знаю, чего я ждал, если честно. Пока оно появится или пока оно исчезнет. Сила стуков нарастала. Сердце забилось чаще. Я не мог пошевелиться даже. К встрече с этим нечто жизнь никак меня не готовила. Ружье, капканы – это все хорошо, но поможет ли? Надеюсь, да. Звуки продолжались еще пару часов. Потом все утихло. Зайдя в ванную, я увидел трещину на стене. В стене вентканала снаружи и обсыпанную штукатурку на полу. Вот тут очко сжалось не на шутку. Только я посмотрел на эту трещину, снова раздался мощнейший удар. Я непроизвольно нажал на курок ружья и пустил в ту область 3-4, может 5 пуль. В ушах зазвенело. Да чего же громкая вещь. И знаете что? Даже сквозь заложенные уши я услышал неистовый вопль. Кричало, как будто несколько голосов. Вперемешку были грубый, писклявый и басистый голос. Стуки сразу прекратились, и с отверстий от пуль потекла черная жижа. И крик начал удаляться. В оцепенении я стоял минут, наверное, 20, может 10, а может и 40. Я не знаю. От дичайшего ужаса и неосознавания вообще, что только что произошло, я просто потерял счет времени. Взяв сигарету, я пошел на кухню, закурил, закрыл глаза. «На этом все?» — в голос сказал я. Затем раздались стуки во входную дверь. Я открыл. На пороге стояла соседка из квартиры этажом ниже. Ни привет, ни здрасте. Сразу начала причитать мне и спрашивать, что это тут шумело, и в наглую завалилась ко мне в квартиру. Честно, мне уже было похрен. Состояние мое на тот момент я даже не могу описать словами. Все, что накукарекало, я просто пропускал мимо ушей. Дверь в ванную была открыта, и она, видимо, заметив черные потеки из дыр из-под пуль, зашла внутрь. «А это еще что такое?» Проводя по жиже пальцами, спросила она меня. И тут рассудок вернулся ко мне. Я быстро достал из кармана 5000 рублей и сказал: «Вот, возьмите, и вы ничего не видели и не слышали, хорошо?» Она коварно улыбнулась. «Хорошо», — согласилась она. Жили они очень бедно с дочкой, поэтому 5000 рублей ни за что с легкостью заткнуло ей рот. Я проводил ее из квартиры и закрыл дверь на замок. И что теперь думать? Убил я его или нет? Хрен его знает. С этими мыслями я разделся и лег в постель. И что интересно, заснул я практически сразу и спал всю ночь спокойно. Никаких стуков не было. Проснулся утром полон бодрости и хорошего почему-то настроения.
Встав с кровати, еще не полностью проснувшись, я пошел в ванную чистить зубы. Каково же было мое удивление, когда я не обнаружил на стенах черные потеки. Дырки от пуль были, а потеков не было. Сонливость сняло как рукой. «Может, ушло наконец?» – подумал я и продолжил чистить зубы. Вчерашний инцидент я воспринимал как страшный сон. Было и прошло. Главное, чтоб соседка никому ничего не рассказала. Сайгу-то я купил нелегально, еще мне ментов тут не хватало. В общем, неделю я жил спокойно. Я успел замазать дырки от пуль в ванной. Работал на фрилансерской бирже, как и ранее говорил. Все было в порядке. Я даже уже думал забрать дочь из деревни, хотя ей там нравилось. Но как же хорошо, что я все-таки этого не сделал. Сейчас расскажу почему. Одним прекрасным вечером я вышел в магазин за сигаретами, и колы захотелось, как перед смертью. Зашел в наш ночник, недалеко от дома, а там, очередь человек 20. Потом еще знакомого встретил, сговорились мы, стояли, мандели час, может полтора, за жизнь да за все дела. Поговорили, значит, иду я домой. Зайдя в подъезд, я услышал кипиш, много народу разговаривало. То, что произошло потом, я до сих пор вспоминаю с дичайшим ужасом. В общем, поднимаюсь наверх, а у соседки возле двери менты стоят. Дверь открыта, а внутри то ли врачи, или еще что-то типа того. И правда, возле подъезда стояли же машины, как я не заметил. Это была квартира той соседки, которая заходила ко мне и морали читала. Так вот, поднимаюсь и краем глаза замечаю, что лежит в прихожей эта соседка вместе со своей дочерью, без сознания, походу, или вообще мертвая. А изо рта у одной и у второй жижа черная вытекает, и лица бледнющие, аж белоснежные. В голове моментально начали мониториться события недельной давности. «Ну правильно», — шепотом сказал я про себя. Руки в слизи смазала, неделя прошла. Черт. А я? Оно от меня отстало? Переключилось на соседку? Или как это понимать? И, дочку ее, наверное, за компанию грохнула. Ужас какой. Картина, которую я узрел в подъезде, стояла у меня перед глазами весь вечер. На кухне я курил и смотрел в окно. Соседку и ее дочь погрузили в скорую и увезли. А я взглядом провожал машину до первого поворота. Допив кофе и докурив, я пошел принимать душ. Но только я зашел в ванную, как раздался стук во входную дверь. Я открыл. И знаете, кто стоял на пороге? Та самая соседка, которую увезли на скорой помощи. Жуткое чувство страха ударило в голову со всей силы. Я резко захлопнул дверь, и что-то меня потянуло посмотреть в глазок. Это было оно. То самое белое лицо-маска. То самое, что я видел, когда опускал камеру в вентканал, когда трубочистом был. Оно находилось в сантиметрах в 40 от глазка и походу видело меня. А затем оно начало тарабанить в дверь. Я думал, она из петель сойдет. Я бросился за Сайгой в комнату. Пока добежал, стуки прекратились. «Ага, сука, боишься?» – про себя сказал я. Глянул в глазок. Пустая лестничная клетка. Нет никого. Короче, это уже невыносимо. Я собрался и вышел из квартиры, а затем из подъезда, и пошел ночевать к другу. Я думал, мне удастся замочить эту тварь, но нет. Уверенность сменилась страхом, который поселился в моей голове. В общем, я продал квартиру и переехал в деревню к маме. Вроде бы жизнь наладилась. Главное, что я не взял с собой хотя бы манюсенькую частичку той слизи, по которой оно могло бы меня найти. Но эта история навсегда отпечаталась в моей жизни. В деревне, конечно, жить невыносимо, но зато спокойно и за себя, и за ребенка. Деньги остались, еще немного подсобираю и куплю новую квартиру где-то в городе. Надеюсь, подобные хрени я больше в своей жизни не повстречаю. И, кстати, после этого инцидента я начал чаще ходить в церковь, хотя раньше верующим никогда не был. Если есть вот такая вот чертовщина, то и Бог, наверное, где-то рядом ходит.